5 месяцев вы мне проспорили бутылку коньяка, я за ней пришел. Потому что вы сказали, что я за 5 месяцев не сделаю ремонт, я его сделал. Причем еще и около дома, не только внутри. Но я столкнулся с такими сложностями, про которые вы мне говорили. Я решил эту тему раскрыть для нашего слушателя. Поговорить вообще о ремонте, какие сложности у меня были в процессе ремонта. Ну, вообще ее раскрыть. Больные точки, так скажем, на которые давят работники, дизайнеры, прорабы и все остальные.